Друзья, приветствую вас. От души приветствую. На связи с вами Ольга Майснер. Мы сегодня продолжим тему воды. В принципе, тема воды – это такая тема, к которой мне лично особо готовиться не нужно. Мы сегодня с вами окунемся заново в эту атмосферу важности этой темы, тема воды, в которой мы с вами эксперты номер один вообще в мире. Ну, чтобы вы понимали. Да? Иногда так о себе говорят продавцы фильтров, но продавцы фильтров, они продают фильтры для того, чтобы вода была чистой. А мы предлагаем продукт, продвигаем продукт, тот, который делает воду живой, биодоступной, полезной, оздоравливающей на уровне клетки, наше тело, наш организм. Представляете, какая у нас миссия? Миссия компании – напоить весь мир водой. И когда мы произносим это выражение, мы понимаем, какой водой мы предлагаем поить организм, да, напоить весь мир. Чем, какой водой? И мы знаем, какой водой. Так вот, давайте сегодня окунемся и поговорим опять о том, почему это важно. Почему мы постоянно об этом говорим? Что для нас вода? Что она для нас означает, для нашего здоровья, для нашей жизни вообще? У нас много уже презентаций, эфиров на эту тему. И этот эфир мы захотели, вот когда обсуждали подготовку, сделать больше как через практику, да, через практику, через практические применения, ваши отзывы, ваши результаты. И если кто-то из вас до сих пор не понимает важности воды, но я вас поздравляю с этим, потому что вы на начале пути этого волшебного и классного. Все еще впереди, потому что если вы с нами, вы обязательно важность правильной воды поймете. Я это точно с уверенностью говорю, потому что я этот путь сама проходила. Я когда-то была тем человеком, которая говорила, что «Ой, вода, не надо мне по ушам ездить, воду пить, вот это вот не надо мне. Вот я пью кофе, я пью кока-колу, я ем борщи, это же все вода». Знаете, такая умная, корону нацепила, как мы любим, да, периодически короны на разные темы нацеплять, экспертом из себя строить, не разобравшись, да. И вот я так и говорила. Но когда я вспоминаю тот набор болячек, при всем, когда я вот воду не пила, считала, что то все вода, вот мне стыдно становится за себя, за то свое мнение и, естественно, за свое состояние. Потому что когда я стала пить воду и правильную воду, состояние мое значительно поменялось, и я не хочу в то состояние возвращаться. Понимаете меня? Понимаете, о чем я говорю? Итак, друзья, мы сегодня про воду. Давайте очень так вот коротко пробежимся в теории, что для нас вода вообще, какое значение она имеет, и конкретно разберем 10 причин пить воду. И мы с вами сейчас поговорим вообще в общем, почему важно пить воду. Сейчас мы говорим о чистой питьевой воде. Да? Мы, конечно, с вами более изощренные. Вот мы сейчас, да, будем разбирать тему, какую воду пить, какими она качествами должна обладать, вернее, какие продукты нам это помогают это делать, да? Делать воду по всем показателям важными для нас. Но если мы возьмем в общем, то ведь колоссальное количество людей на нашей планете страдает вообще от нехватки чистой питьевой воды. Да? И эта проблема очень актуальная и очень острая. На самом деле причин пить воду гораздо больше. Есть книги на эту тему написанные, презентаций тоже очень много. Есть статья у меня, по-моему, на сайте, я ее тоже как-то собирала от разных экспертов, там 40 причин пить воду. Мы сегодня базовые причины только разберем. Итак, первая причина. Вода способствует снижению веса. Вот первое, когда к вам приходят люди с запросом лишнего веса, это очень масштабная проблема, действительно. Почему? Потому что переедание, потому что гиподинамия. И в первую очередь это обезвоживание, это нехватка воды. На какой бы вы марафон по похудению не записались и не изучали бы эту информацию, не проходили бы, да, то есть везде, где вы сталкиваетесь, в первую очередь идет: нормализуйте водный режим, да, пейте там столько-то воды. И каждый там эксперт, но если не брать наших коралловцев, вот я там подглядывала у других там экспертов, да, которые марафоны по похудению проводят, они там: пейте 8 стаканов, пейте там
больше жидкостей, то есть не уточняют вообще, какую воду. Ну, либо чистую там воду пейте, да, и не говорят там, ну, а сколько стаканов, сколько миллилитров, или полтора литра воды пейте, да, мы часто слышим. Я слышала, говорят, 1,5 литра воды пить. А если человек 100 килограммов весит, ему эти 1,5 литра вот как капля в море. Да? Ну, мы-то с вами формулу знаем, попозже о ней еще раз напомним нашим новичкам. Да, вода является одним из самых эффективных способов борьбы с избыточным весом. И это обусловлено несколькими причинами. Ну, во-первых, вода содержит в себе минимум калорий, да, вы это знаете, 0 калорий. В отличие от таких заменителей воды, которые вот люди, да, себе взяли некоторые, ну, многие сейчас, к сожалению, да, и вот мы вот эту профилактику, ликбез в этом плане тоже большую проводим, соки, кофе, чаи и прочие напитки. Во-вторых, это то, что вода считается средством, которое подавляет желание употреблять пищу, да, не зря говорят, перед тем, как покушать, выпей стакан воды. Да, мы-то знаем, что лучше за полчаса, чтобы вода поработала сама по себе, чтобы не смешивать ее с едой. И мы понимаем, почему это. Да? То есть в больших количествах воду пить лучше в промежутках между едой. Далее, очень часто еще такое можно услышать, что наблюдайте за своими ощущениями, чувствами. То есть если вы хотите кушать, то, скорее всего, вы путаете это с жаждой. Вот у нас народ, да, бывает такое, я не могу, у меня жор, там, я постоянно жру, доедаю там эти стрессы, там, я не могу без сладкого. Но у тебя вот это чувство голода возникло, да выпей ты воды. Организм на самом деле плачет и кричит, он хочет пить, а вы его пичкаете едой, да? Знакомо кому-то? Это обманное представление. Дайте воды, напоите, наконец-то, свой организм, свои клеточки. Ну и также, благодаря своим лечебным свойствам, вода способна снимать отечность, как скрытую, так и явную. И этот миф, да, с которым, к сожалению, еще и врачи тоже мы сталкиваемся, что они говорят, вам надо пить меньше жидкости, там почки не выдерживают, там или еще что-то, да, и наоборот у человека от нехватки воды отеки, потому что организм задерживает воду, потому что он думает, что вот этот стаканчик – это временные дожди в пустыне, да, и он начинает это сохранять. Поэтому если водный баланс нормализован, то отеков не будет, но это еще и важно делать с правильной водой. Следующая причина – это то, что вода благотворно сказывается на здоровье сердца. Употребление достаточного для организма количества воды многократно сокращает вероятность того, что у человека может случиться сердечный приступ. И этому доказательство результатов исследований ученых, которые выявили, что если выпивать не менее 6 стаканов воды в сутки, то на 40% меньше люди подвержены риску инфаркта, нежели люди, которые выпивают меньшее количество питьевой воды. Следующая причина – вода снабжает организм энергией. Даже небольшое обезвоживание человеческого организма, ну, имеется в виду обезвоживание на 1-2% от общей массы, способствует возникновению состояния усталости. Всегда, когда человек испытывает желание попить, это является показателем обезвоженности и, соответственно, и приводит к усталости и слабости. Далее, следующая причина. Вода избавляет от головной боли. Головная боль является еще одним признаком обезвоживания. Это повсеместно. Да? Вот, ну, такое даже есть, там, болит голова, попей водички. Да? И тут, как говорится, палка о двух концах. Если у вас болит голова, выпейте воды, и чтобы предупредить возникновение головной боли, тоже выпейте воды, пейте воду. Как говорит у нас Миша Желебовский, пейте воду, а то сдохнете, да, Миш? Ты же скажешь сегодня эту фразу свою крылатую? Да, но я все-таки продолжу причины говорить, хотя уже после этой фразы можно уже дальше не продолжать. Пятая причина – это то, что вода положительно сказывается на состоянии кожи. Это тоже очевидно. А воду можно считать очистителем кожи. Естественно, чтобы кожный покров очистился, требуется время.
Однако систематическое употребление воды сослужит вам хорошую службу, и через некоторое время вы получите поистине потрясающий результат. Всегда помните о том, что большинство даже самых дорогостоящих косметических средств действует, увлажняя кожу снаружи, поэтому следует уделить особое внимание увлажнению ее изнутри. И это то, о чем я часто в своих консультациях говорю, и эту информацию передаю. Сразу видно по человеку, по девушке, вот, да, особенно женщины, гоняются за косметологами, там, за какими-то процедурами косметологическими. Косметологи сами знают и понимают, что если внутри организм зашлакован, обезвожен в первую очередь, то снаружи сколько ты не мажь, сколько ты уколов там не делай, этот процесс, во-первых, эффект долго он не продержится, и молодость и красота кожи – это прежде всего комплексный подход, и в первую очередь нужно дать все необходимое своим клеточкам изнутри, и в первую очередь правильную воду в правильном количестве. Да, это вот как пример взять курагу, да, и поместить в водичку, и как она сразу так раз там, да, там разбухла, все, да, там такая гладкая стала. Чем больше обезвожен организм, тем явнее морщины, чем, да, то есть сухость вот этой кожи и так далее. А почему так происходит? Потому что если воду не допивать, а вода, вы понимаете, в каких важных процессах она участвует, организм вот эту воду, самое необходимое, доставляет количество в жизненно важные органы. Какие это органы? Вот, да, мы говорили, это сердце, это в мозги, это в почки. То есть те органы, от которых зависит жизнь. Кожа не считается жизненно важным органом. И, соответственно, если она сухая, дряблая, морщинистая, то это говорит о том, что вода туда просто не доходит, то что человек хронически не допивает воду. И мы уже даже видим, да, вот говорят, коралловцы, они выглядят моложе своих лет. Да, потому что в первую очередь мы знаем, мы делаем, да, то, что мы решаем вопрос обезвоживания на клеточном уровне самым высоким должным образом. Далее, следующая причина – вода нормализует пищеварение. Система пищеварения человека потребляет огромное количество жидкости. Это требуется для того, чтобы надлежащим образом переваривалась пища. И в дополнение к этому вода нормализует кислотность. Следующая причина – вода очищает организм. Ну, об этом мы знаем, мы слышали, и тем не менее, да, еще раз повторяем, употребление воды способствует выводу из организма вредных веществ и токсинов. Львиная доля шлаков скапливается именно между клеток в межклеточной жидкости. Вода очищает и межклеточную жидкость, и сами клетки. Ну, мы понимаем, это можно сравнить как с уборкой в доме. Попробуйте одним маленьким стаканчиком помыть там комнату или всю квартиру. Попробуйте. А возьмите вместо воды еще и чай с сахаром и помойте комнату чаем с сахаром. А лучше кофе с молоком. Вот вообще, представляете эффекты, да, какая будет ваша комната. Далее. Причина 8. Употребление воды предотвращает возникновение онкозаболеваний, ну, то есть серьезных заболеваний. И это важно понимать. Люди, которые употребляют воду в необходимых для организма количествах, на 45% меньше подвержены риску возникновения рака органов пищеварительной системы, чем люди, которые не пьют воду или пьют ее мало. И вместе с употреблением воды снижается и риск возникновения рака мочевого пузыря и молочных желез. 9. причина – вода требуется для занятий спортом. Естественно, все спортсмены, да, вот это больше как от них вот люди видят, что вот они ходят там с бутылочкой водой, да, спортсмены, а сейчас еще и коралловцы, да. Там, где коралловец, там обязательно с бутылочкой с водой, да, с нашей брендовой. И там что-то плавает. А что там у вас плавает, да? Ну, я думаю, здесь все понятно, потому что если человек занимается спортом, он просто не может позволить себе допустить обезвоживание организма. Следующая, 10. причина – вода служит температурным регулятором. Вода является регулятором системы охлаждения организма.
Вы, наверное, знаете, что от 55% до 70% общей массы тела среднего человека – это именно вода, которая и принимает участие в процессе терморегуляции. То есть вы пьете воду, и температура тела всегда в норме, да, вот если в достаточном количестве эту воду пить. Вот, друзья, и это были только 10 самых основных базовых причин для того, чтобы пить воду. И, естественно, они вызывает вот это вот, да, состояние, как это важно, как это очень нужно, да, моему организму. Я ведь хочу быть здоровым, и я не хочу ощущать вот этих побочных негативных последствий из-за того, что я буду воду не допивать. Да? Мы все хотим не просто долго жить, мы все хотим жить, наслаждаясь активным вот этим долголетием, да? Быть свободным от болячек, от недомоганий, от плохого самочувствия. То есть, если мы говорим, я хочу быть здоровым или я не хочу болеть, то, соответственно, да, мы предполагаем, что мы вообще не хотим задумываться о каких-то болячках, чтобы вообще не знать, где у нас какие органы находятся. Вот, когда человек узнает, где у него там что болит, да? Ну, какой орган, вернее, находится, когда там что-то болеть начинает. Так вот, что нужно делать, чтобы не болеть? Начните с воды, с правильной воды. Итак, какую воду пить? Сколько воды пить, это тоже очень важно. Мы с вами эту формулу знаем. 30 мл на 1 кг веса. Это уже формула, которая вот ночью нас разбудим, мы ее выдадим. 30 мл на 1 кг веса, речь идет только о воде, другие напитки не входят. И если вы выпили стакан кофе, то вам надо знать, что кофе выводит жидкость из организма, то есть обезвоживает. Поэтому и обезвоживает в 2 раза. Если вы выпили 200 мл кофе, то вам к своей норме воды надо прибавить 400 мл воды. То есть если ваша норма 2 литра воды, и вы выпили 200 мл кофе, тогда к этой воде 2 литра вы еще 400 мл воды добавляете. Понимаете логику? Если вы выпили чаек 200 мл, то ровно на такое же количество вам надо добавить воды к своей норме, 200 мл. Есть даже такое приложение. Я когда первый раз этим приложением, этим эпом пользовалась, я очень удивилась. Да? Там вот такая фигура, которая наполняется водой. И там вы вписываете, сколько воды вы выпили. Я помню, так удивилась, это давно уже было, уже много лет назад, когда я там кофе выпила и прибавляю, плюс 200 кофе, а у меня так бульк, и вода вот в этом человечке уменьшилась. Я думаю, странно, как это? Ну, это были мои, то есть не то, что я там так удивилась, для меня это было, в принципе, тогда уже логично для понимания. Я обрадовалась, что это в приложении учитывается, понимаете? Вот, то, о чем мы всегда говорим, а тут думаем, ну надо же, вот так вот, друзья. Хорошо, мы с вами поняли, да, о важности воды, что воду пить важно. И вот я неоднократно говорила, да, о том, что мы знаем, какую воду пить. На самом деле показателей качества воды существует много, очень много разных качеств воды есть. Мы тоже эту тему подробно и постоянно разбираем. И тем не менее, мы говорим всегда о том, что мы затрагиваем 6 основных качеств, на которые важно обращать внимание. И именно когда мы улучшаем по этим качествам нашу воду, вот эта вода и несет истинное здоровье нам, да, нашему организму. И давайте я быстро очень пробегусь, потому что мы на эту тему всегда часто говорим, и есть очень много записей, чтобы быстрее перейти все-таки к нашим практическим отзывам. Да? Итак, первое, чистота. Понятно, что вода должна быть свободна от всяких примесей, бактерий, грибов, тяжелых металлов и так далее. Поэтому индустрия фильтров, она очень так тоже достаточно широко развита. Ну, там это своя тема, мы, в принципе, понимаем, что вода должна быть чистая, да? И даже если вода из-под крана, вы считаете, что она чистая, если вы ее дополнительно очистите еще и через фильтр, ну, это будет еще лучше. Потому что, ну, неизвестно, чем ее там очищали, по каким трубам она бежала, дом старый, новый, ну, в общем, даже новый дом, вот эти вот трубы новые, там, представьте, сколько они выделяют, вот эта пластмасса, химии, да, ну, это тоже нехорошо.
Вот, поэтому, естественно, важно очищать воду. Вода должна быть чистая, питьевая, еще лучше, если она еще лучше очищена, но не дистиллированная. Да? Дистиллированная вода – это отдельная тема, да, там тоже на эту тему многие говорят, что надо пить дистиллированную воду, она там лечебная, да, но не постоянно, Какие-то периоды, может быть, есть смысл делать, но вода должна нести в себе минералы. Вот мы сейчас поговорим, и это качество входит в эти самые необходимые, самые важные 6. Следующее – это структура воды. То есть вода должна быть структурированная, да, то есть она должна нести информацию, такую жизненную, да, энергию, о жизненной энергии. Должна подходить к нашей внутренней жидкости. Наша внутренняя жидкость, вот из которой мы состоим, вот межклеточная жидкость, кровь, лимфа, да, то есть она структурированная. Вы, наверное, видели фильм «Великая тайна воды», там про это очень подробно рассказывается. Кто не видел, обязательно посмотрите, шикарный фильм «Структура воды», да, там вот как рассматривают воду там под микроскопом, и она вот структурированная вода, она в такой форме красивой снежинки. И там еще разные эксперименты, там молитва, какую-то классическую музыку дали послушать, ну дали, да, воде. Ну то есть это субстанция, которая до сих пор изучается и постоянно удивляет ученых вот этими открытиями интересными, да, в плане воды. Это до сих пор еще не 100% изученная субстанция, да, вот вода. Далее, минерализация. Вода, да, она не должна быть пустой. Она должна содержать в себе те минералы, и еще лучше в ионной форме, которые необходимы нам для клеточного питания, да, для поддержания вот этого здорового баланса, кислотно-щелочного баланса, для того, чтобы эта вода помогала нам выводить токсины и поставлять питательные вещества в клеточку должным образом. То есть это минералы должны быть не искусственно так насыпаны, да, синтетические, а пропущены через какой-то природный ингредиент, скажем так, да, вот через что-то природное. Почему вот славятся полезными свойствами источники всякие разные, да, там горные источники, родники, они проходят вот через что-то природное и насыщаются вот этими полезными минералами. Но опять же, там непонятно, там не проконтролируешь, кто там, не знаю, пил из этой воды, да, какие животные с какими копытами грязными, не грязными, да, какие там дожди кислотные, не кислотные проходили, что туда сливалось в этот источник, вы не проконтролируете. Вот, и когда мне говорят, мы ходим, набираем там в этот источник, как-то так, вы знаете, у меня сомнения. Далее, вода должна соответствующим поверхностным натяжением, вот этот показатель 43 дина на сантиметр, то есть вода, очень простым языком скажу, вода должна быть жидкой, понимаете, то есть она должна очень легко проникать в наши клеточки, в наш организм и восприниматься очень легко. Вот низким поверхностным натяжением обладает вода, которая тоже прошла через что-то природное, насытилась минералами, да, вот живыми, щелочными. А знаете, как легко проверить поверхностное натяжение? Вот возьмите стаканчик, да, и начните вот просто, сейчас я вам быстро-быстро покажу, и начните вот наливать, да, и до самых краев. Я сейчас это делать не буду, чтобы мне здесь тут не разлить. До самых краев, и потом медленно-медленно. И смотрите, да, если там такая шапочка из воды начинает подниматься, и чем она выше, тем значит, что вода более густая, скажем так, она более плотная. А вода, которая более жидкая, да, низким поверхностным натяжением, она бульк и сразу переливается. Вот, и наша коралловая вода раз, так быстренько, без вот этой шапочки, раз, и быстренько перелилась. Вот, ну, то есть это вода, которая соответственно, и лучше усваивается нашим организмом, как я уже сказала. У меня был вот в этом плане, по этому показателю тоже один такой интересный пример, когда ко мне пришла знакомая и говорит, вот мы там ездим на какой-то источник, значит, Оля, я слышала, у тебя есть вот такие приборы, которые замеряют, а тогда я еще как-то, это было лет 7, наверное, назад, у меня был ОВП-метр, и я, ну, там, вода мертвая или живая, да, минус или плюс он замерял. И проверь, пожалуйста, эту воду.
Ну, она, говорят, полезная, там люди ходят с канистрами туда, мы аж за 400 километров туда ездили. Я говорю, что вы хотите-то вообще решить этот вопрос? Ну, у нас проблема с кожей там у ребенка. Я говорю, а так, да? Я говорю, ну ладно, я вам сейчас попозже это расскажу. Ну, у меня был повод, да, рассказать о нашей воде, это отдельная история. Но сам факт, что я беру эту воду и замеряю. И я вижу там плюс 700, плюс 700. Сейчас я еще скажу об этом параметре. И я такая думаю, боже мой, насколько мертвейшая вода, какая там польза? Говорит, ну там много минералов каких-то, там железа, ну железа тоже много, это вредно в таком еще состоянии, что-то там еще. Я говорю, ну это нельзя много пить. Это я говорю, максимум могла бы наружно, может быть, помазать. Вот как в море, да, говорят, там вода мертвая, не говорят, а там вода мертвая, но ты типа купаешься, там у тебя там какие-то заживают кожные там проблемы, да, и вот говорят, надо на море, чтобы там у него ушел там псориаз, там еще что-то, да, слышали, наверное, сталкивались с таким выражением, и вот, ну и реально кому-то помогает. Так это из той области, что он для наружного применения. Так вот, когда я эту воду выливала в стакан, чтобы замерить, она, вы знаете, она таким тяжелым бульком выходила, как будто я масло жидкое выливала, понимаете? Вот понимаете, насколько густая, насколько она плотная, как она в организм, как вообще вот она может быть полезной, скажите мне. Так уж лучше таблеточку выпить с этими минералами и запить нормальной водой, чем вот это пить. А люди думают, что вот это вот там, вот это здоровье какое-то несет. Ну, то есть тут, конечно, очень важно в этих тонкостях тоже разбираться. Далее. Да, вот про поверхностное натяжение вам сказала. Следующее, pH воды, очень-очень важный показатель, про него очень много можно говорить. Друзья, здесь и нормализация кислотно-щелочного баланса, то есть от воды, какую воду вы пьете, зависит, в сторону закисления или в сторону ощелачивания уходит ваш организм. Организм всегда вот этот вот баланс соблюдает, то есть там столько много всего задействовано, чтобы вы не уходили в зону смерти, да, в зону закисления, там очень тонкие вот эти границы, и pH воды должен быть от 7 и больше. Это та вода, которая и дает энергию, которая оздоравливает, да, которая и антиоксидантной активностью обладает. Далее, вот я вам уже перескочила, я вам рассказала про окислительно-восстановительный потенциал, то есть вода мертвая или живая. То есть вода должна быть живой, да, то есть она должна иметь окислительно-восстановительный потенциал минус. Вот минус, вот из той сказки, да, омыла ему раны мертвой водой, они зажили, да, омыла, там, обрызнула его живой водой, он ожил. Понимаете, да? То есть вода мертвая, она хорошо для наружного применения, как, да, вот заживление что-то, но вода для жизненной энергии, для внутреннего применения, она должна обладать зарядом минус, то есть нести энергию. И чем больше минус, тем больше энергии дает нам такая вода, тем больше она восстанавливает наш организм изнутри. Вот так вот простым языком, если. Вот эти 6 самых главных показателей. Так вот, мы с вами имеем доступ к всем самым основным, самым крутым и самым лучшим в мире продуктам, которые решают на самом высоком уровне вот эту задачу, улучшают показатели по этим всем 6 качествам, которые я вам перечислила. И мы с удовольствием новичков сейчас с этими продуктами познакомим. Конкретно речь идет вот в первую очередь о продукте Coral Mine. Вот он, да, вот у меня в руках. В честь этого продукта у нас названа компания, здесь отдельная история об этом продукте, да. Это продукт, он выглядит в виде, вот, да, вот таких вот упаковочках, и вот в каждой такой упаковке 10 вот таких вот 1-граммовых пакетиков. И в каждом в таком пакетике 1 грамм измельченного кораллового кальция. Это реликтовые кораллы, которые когда-то миллионы лет назад произрастали на острове Окинава, да, и превратились в песок. И вот этот песок бережно достают, там производство налажено, да, и вот, пожалуйста, мы имеем возможность, не посещая Окинаву, легко и просто приготовить воду, которую пьют долгожители Окинавы дома, да, просто погрузив вот этот вот пакетик в воду.
Да, ну вот этот пакетик рассчитан на 1,5 литра. Так вот, когда вы этот пакетик погрузили в воду, то коралл начинает работать, он пропускает эту воду через себя, и вот эти минералы в ионной форме начинают активно насыщать эту воду. И меняются вот эти все показатели. Ну, во-первых, в плане чистоты, естественно, мы берем чистую воду. Чем чище вода, чем лучше она очищена от тяжелых примесей, тем больше свойств кораллового кальция нам достанется, да? Но он еще и как такой связыватель, как абсорбент выступает, он связывает, если там что-то осталось, тот же хлор, да, то есть он делает, нейтрализует вредность вот этих вредных тяжелых примесей, скажем так, да. Далее, pH воды такой от 7 и больше становится, зависит от количества воды, естественно. Вода становится живой, уходит в минус, то есть дает энергию. Поверхностное натяжение снижается, и плюс вода структурируется, да, то есть воду коралловую замораживали, рассматривали под микроскопом, такая красивейшая снежинка. И представляете, вы вот эту воду пьете. Плюс, естественно, она несет минералы в ионной форме. Это и антиоксидантная полезность, да, это питание наших клеточек, это очищение очень мощным образом от токсинов. Там много-много всего полезного. Вот такая вот водичка легко и просто дома. Естественно, мы ее любим, естественно, мы ее пьем. Я вот уже с 2009 года каждый день пью воду с Coral Mine. Каждый день мое утро начинается с воды из Coral Mine. Второй продукт – это H-500. Он у нас в капсулах, и благодаря этому продукту мы получаем воду, которую пьют долгожители долины Хунза. Это вода, которая, ну, этот продукт можно пить и капсульно, либо высыпать в воду, и тогда вода становится минус еще больше, минус 500, недаром название, да, до минус 500 доходит. Эта вода насыщает водородом активным, да, там и кремний. Это очень-очень мощный антиоксидант, который еще больше помогает нам омолаживаться изнутри, да, за счет того, что антиоксидант нейтрализует свободные радикалы, которые возникают из-за закисляющих таких негативных факторов. И, естественно, это на внешнем виде, на внешнем состоянии, на внешнем самочувствии очень сильно отображается. Это очень коротко, если. Далее у нас есть такой продукт, как Пентакан, который у нас в виде таких шипучих таблеточек. Вы погружаете эту таблеточку, ну не буду я сейчас уже показывать, в воду, да, и вода насыщается калием, рибозой, витамином С, и это то, что помогает нам регулировать натриево-калиевый насос, да, вот этот баланс тоже. Вот это сразу же поддержка сердцу идет напрямую, наш главный жизненный орган, да, вот, и это сразу идет ощущение, ты чувствуешь вот эту энергию. Ну и далее у нас есть такой продукт, который появился недавно, но уже завоевал все наши сердца и любовь. Это Ocean Neem. И здесь, благодаря использованию этого продукта, берете, да, открываете, высыпаете в воду. Здесь вода насыщается минералами, которые достаются из глубины океана. То есть вы часто слышали, что есть подземные источники, всякие разные, лечебные, там есть лечебницы, санатории на этих источниках. Там используется вода, которая насыщена минералами из подземных вод, да, ну, такие специальные подземные источники, ну, специальные, природой как-то создавалось, да. Так вот, здесь было обнаружено, что в определенном месте, на определенной глубине, там более 650 метров, вода обладает такими свойствами, она насыщена минералами. Вот, и эта вода, забор воды этот идет и высушивается, и вот погружается вот в такие вот пакетики. Мы просто берем, да, просто взяли, также очень просто, и высыпали, да, вот эти минералы сюда. Вот они там плавают, да, и это прежде всего это магний. В первую очередь здесь магний в ионной форме. И такая вода мгновенно снимает усталость, поддерживает, укрепляет нервы, да, и активизирует наши защитные, естественно, силы и иммунитет в том числе. Ну, в общем, на состояние очень-очень благотворно сказывается и влияет. Вот, такое достояние у нас есть. Как вам? Как вам, друзья мои? Еще порадуйтесь еще раз, давайте реакции свои, тут есть возможность.
Очень круто, очень здорово. Меня в очередной раз наполняет гордость, счастье, вдохновение о том, что я в Coral Club. Ни в одной компании, ни в одном месте такого нет. И это мы с вами о комплексных решениях еще не говорили, а о концепции здоровья мы не говорили. Тоже ни у кого такого нет. Ну, это что-то невероятное, да, я уже не говорю про то, что маркетинг-план у нас самый щедрый, самый классный, да, продвигая эту информацию, можно очень круто еще и оздоравливать свой кошелек. Об этом мы будем говорить отдельно, а сейчас я хочу предоставить слово нашим участникам, любителям воды, которые взяли для себя, приняли решение в какой-то момент своей жизни принять этот подарок жизненный и наслаждаться водой долгожителей дома, да, и помогать своему здоровью. Итак, друзья, на связи Нина Цицер. Здравствуйте, меня зовут Нина Цицер, живу в городе Фройденберг. До кораллового клуба были очень сильные проблемы со здоровьем. Аллергия, сухая кожа, отечность ног и рук. Так как я мало пила воды, действительно с каждым днем становилось только хуже. Не было сил даже работать. Но, слава богу, есть такая компания на земле «Коралловый клуб». И здесь есть настоящая живая вода Coral Mine. Когда я начала пить воду Coral Mine, у меня за месяц ушли отеки и аллергия. Прибавилась энергия, сухость кожи прошла, и все идет только в лучшую сторону. Каждое мое утро начинается только с воды Coral Mine, ха-500. Пью мелкими глотками, наслаждаюсь. А днем я пью воду с пентаканом. Мне очень нравится такой коктейль, дает сил, энергию. За весь день практически я выпиваю до 4 литров воды. Я помню такую историю, когда почти год назад у меня был очень сильный стресс, и я не пила воду. И на утро у меня были такие отекшие ноги, что я даже сама испугалась. Я буквально стала заливать себя водой, Coral Mine, и через день у меня все ушло. Нельзя себя так доводить. Мы все это понимаем, что вода – это жизнь. Всем вам желаю быть здоровыми и пить только правильную воду. Спасибо большое, Нина, от души. Чувствуется любовь к воде коралловой. Да. Очень люблю. И следующее я хочу предоставить слово Наталье Вагнер. Приветствую вас всех. Я живу в Германии, также в городе Бремахафен. Хочу рассказать вам такую историю. Познакомилась я с водой, не то что с водой, а с Coral клубом в 2010 году. Также с Coral Mine. И пила так периодически эту водичку. Ну, так, я даже не понимала, ну, или в восторге, или нет. Но потом как-то мне прижало, это был уже 2019 год, и пью эту воду на постоянной основе. Ну, в любом случае, я себя приучила каждый день выпивать по 2,5 литра воды. У меня вот такой большой стакан, он 800 миллилитров. Пью именно такой стакан, чтобы знать, что да, я выпила, свою норму сделала. Эта вода вкусная, она мягкая, пьется хорошо. Приучаю также своего сына пить эту воду, так как у нас немного проблемы, он мало говорит свои 10 лет. И также учительница была в восторге у сына. Говорит, Ричард стал очень много пить воды, что вы туда добавляете? Почему она у вас такая вкусная, он так никогда раньше не пил? Ну, конечно, я делюсь своими результатами, что туда добавляю. Также часто делаю, у меня пентакан на постоянной основе в машине. Когда не хватает энергии, я его в водичку, и полна энергии. Проблемы у меня вообще были с кишечником. Почему я к этому пришла? На постоянной основе были проблемы, не могла просто в туалет ходить. И так как начала пить воду, восстановился желудочно-кишечный тракт. С этим, слава богу, проблем нету. Так что сейчас пью чистую воду из-под фильтра и еще и живую с нашим Coral Mine. Потому что желаю вам всем пить чистую воду и здоровья.
Спасибо большое, Наташа. Да, супер, от души поделилась. Да, и следующее я хочу очень услышать Владимира. Владимир, я знаю, вам есть что сказать. Приветствую вас, Ольга, и всех участников Зума. Да, конечно, о воде очень много можно рассказывать, и особенно о пакете Гидромакс. Вы спросите, конечно, почему? Да потому что очень много результатов, и ты не становишься, как говорится, усталым. Ты постоянно полон энергии. И также со мной, когда я начал пить и до сих пор пью, ты постоянно действительно полон энергии. Раньше с работы приходил, падал просто. Сейчас покушал и спокойно могу хоть куда, в любой магазин пойти с семьей, время больше проводить. То есть ты день весь для тебя. Теперь расскажу о своих потребителях. Очень много, особенно от женщин, очень много слышу, отечность снимается. Прям сразу 2-3 килограмма теряется у человека в течение 4 дней. Человек думает, похудел. Нет, это отеки просто ушли. Это действительно прям очень много слышал. Урегулируется стул у людей. Действительно, особенно опять же у женщин. У мужчин не так сильно, это я слышал, а вот именно у женщин там прям было по 3 дня люди не ходят в туалет. А тут раз и прям в день раз. Бывает и 2 раза ходят. Прям это очень радует. Благодарят люди прям сильно. Потом давление. У меня, например, было давление. Я был как это называется, ну, высокое давление. У моей мамы было высокое давление. Все, я с августа принимаю продукты Коралмайн, ну, не только Коралмайн, а вообще Кораллового клуба. И уже я, скажем, где-то с ноября, с декабря перестал принимать таблетки для давления. Они абсолютно мне больше не нужны. На десерт вам оставил самую страшную историю. Это было тоже как бы пару месяцев назад. Одна поделилась со мной, что рассказала, где без антипаразитальной программы, то есть именно еще на Гидромаксе все началось. Где-то на 3-й, на 4-й день начали покидать ее паразиты. Это ужас. То есть даже такая вода хорошая, что аж червяки полезли, елки-палки. Страшно, страшно. Вообще, что в нас творится. Вот. Поэтому вода я прям всем рекомендую, и детям, и взрослым, и кому только можно, действительно. Пейте воду. Ну, пока хватит. Благодарю, спасибо большое, очень так интересно, особенно вообще, я помню, когда Таня, по-моему, поделилась, или ты, Владимир, я не помню точно, вот что на Гидромаксе именно паразиты полезли, вот, да, Да, это было я так. тоже так удивилась. Но в принципе логично, потому что закисляющая среда – это вот благодатная среда для вот этих всех паразитов, для грибов. А тут, значит, что-то щелочное, что-то там им не по комфорту. Так уж лучше выйти, чем терпеть-то. Вот, поэтому это шикарный пример, который тоже в том числе мотивирует людей, да, вот пить Конечно, воду. конечно. Да. Просто очень много таких результатов про паразитов, что именно действительно при антипаразитальной программе. Недавно был случай, в прошлый раз или позапрошлый раз Таня рассказывала про Коловаду, где у девушки тоже там и были. А Да. тут на Гидромаксе, на воде аж полезли. Это вообще, какое качество воды классное. Это очень удивительный продукт, очень хороший продукт. Да. Я всем, кому вот только рекрутирую, как говорится, рассказываю про воду, я говорю, не надо дать детокс плюс, возьмите Гидромакс, сначала научитесь пить воду, вы поймете все, как это функционирует. Даже кожа вот на локтях, ты прям замечаешь, что через 2-3 недели у тебя, ну это обычно, вот где сухая у тебя кожа, колени, локти, у тебя все, у тебя как бэби-попо называется, у тебя все мягенькое, все хорошее, то есть все ты обновляешься действительно. А ты так раз уже так долго уже пьешь за это коралловые вещи, то ты уже скоро все уже новое, 12 лет, да, человек обновляется. Говорят 7, да, и мы От 7 до 12 лет. да, очень пронаблюдали. Мы это вот действительно очень сильно пронаблюдали. Я даже надо как-нибудь нам взять эфир провести вот до и после. Как вот мы пришли в клуб, потом еще какие-то срезы сделать, да, и потом, да. И вот сегодня у нас было тоже вот лидерский тренинг, завтра будет 2-й день. Все сидят лидеры, вот элита вся наша, да. Я вижу всех, и
да, ну, то есть сколько мы уже знакомы, я вижу, люди молодеют и молодеют, красивеют и красивеют. Это вот что-то невероятное происходит. Вот, поэтому, друзья, ну, круто, Такое классно. мы тоже на работе замечали, говорили. Ты, говорит, по-другому выглядишь. Еще даже в декабре, в январе говорили такое, что как-то ты, говорит, так сияешь. Я говорю, ну ты пей коралловую воду, и будет Вот, тебе именно, будешь сиять. счастье. Вот, Не, будет, серьезно, давай, серьезно. твоя фраза будет коронная. Вот у Миши пейте воду, то, Да-да. а ты будешь говорить, пейте воду, будете сиять. Будете сиять, правильно. Ну, хорошо, замечательно, супер. Идем дальше. Спасибо большое, Владимир. И сейчас, да, давайте мы слово дадим. Миша, ты как, готов? А то мы уже тут тебя представили заочно. Михаил Желебовский на связи. Ну, я буквально два слова, потому что Не, результатов... ну, если ты те слова, то мы их уже слышали. Давай. Нет, я вспомнил тут один действительно по воде. Вот в свое время очень была большая у меня проблема с головной болью. Доходило до того, что даже однажды на автобане у меня случился этот blackout. И я, честно говоря, даже не сообразил, как я доехал до Танкштеля и пропарковался, ничего не помню. Она настолько вот вырубила меня. Вот, то есть это для того, чтобы опять-таки сравнить, что было и как все изменилось, когда в мою жизнь пришел Карл Майн, который всегда со мной. Вот. Потому что, в принципе, я начал практически менять свое здоровье в лучшую сторону, но осознание воды, оно пришло гораздо позже. Когда начинаешь, вот, можно прям сказать, что это была эволюция, как от непонимания, от невежества пришел к осознанию. Вот, поэтому с тех пор у меня всегда коралл Майн с собой. Ну и, конечно, Гидромакс, я с ним тоже не расстаюсь. Да? То есть это продукт вообще, я считаю, для тех, кому за 60, просто необходим для того, чтобы себя чувствовать хотя бы наполовину меньше. Вот, вот буквально два слова. Спасибо большое, Миша. Да, и вот представляете, да, сколько разных историй. И я знаю, что эту тему можно продолжать и продолжать, и вот каждый обязательно расскажет и свой личный такой яркий результат, и много-много результатов, да, связанные как и с Гидромаксом, и со всеми, и как-то отдельными продуктами. Да, то есть это мы собираем просто копилку своих историй, слушайте, надо уже выдавать порционно хотя бы. Вот. А так еще есть еще и целый багаж отзывов и результатов от наших потребителей. И сейчас я очень хочу послушать еще одного нашего эксперта, номер 1 по воде, которая вот как раз является и сама продуктом продукта, но и это еще и огромная структура довольных потребителей вот с похожими результатами. Встречайте, на связи Алена Вирц. Привет всем, очень рада всех видеть в нашей теплой компании. Да, сегодня из Висбадена, не из Гамбурга, из нашего прекрасного офиса, в котором собрана энергия, действительно здоровье. Об этом мы недавно проводили прямой эфир. По воде. Очень коротко расскажу. Когда-то давно я не могла никакую воду пить. Да, вот в коралловом клубе уже больше 10 лет. Я помню до сих пор тот момент, когда я не могла никакую воду пить. Вот она тут стояла. И больше 1 литра я не могла в себя влить. Поэтому, когда к нам обращаются люди и говорят, ой, я не могу воду пить, просто не ту воду пьем. И когда я это поняла и попробовала первый глоток от нашей воды, вообще даже сама, когда идея пришла, живая вода, где-то внутри так вот с недоверием ёкнула, и
очень, вот даже издалека жажда такая появилась, хотя скепсис, как и у всех, да, ну, когда что-то приходит, мы не всегда сразу же говорим, о, да, давай, да, мы иногда осторожно к этой информации относимся. И оно внутри где-то вот ёкнуло, и уже заочно появилась жажда, до сих пор это помню. И, конечно, когда я начала пить эту воду нашу, с Coral Mine, вот открылась такое радость, да, внутри. Вот тогда, может быть, не все сразу понятно было, но сейчас это понятно, и сейчас конкретно я понимаю, что я действительно тогда открыла для себя эликсир молодости, эликсир здоровья, эликсир энергии. Встречаясь с людьми, вот много очень разных. Сегодня, да, такое вот входили в термальные здесь источники, и с утра пошли, чтобы вот успеть все сделать. И очень много было пожилых людей там. И вы знаете, прям сразу видно, кто пьет воду, кто не пьет. Не пьет, по-моему, никто. Они все высохшие, вот это вот кожа обвисшая. И я помню наши коралловские встречи, где ну, люди у нас уже более тоже старшего возраста. Конечно, мы стареем, да, конечно. Но они, понимаете, подтянутая кожа, подтянутая, наполненная вот водой живой. И это очень видно. И я так посмотрела и опять говорю, благодарю, просто благодарю вот Вселенную, все силы, которые привели меня сюда, потому что у меня есть вот эти тайные знания, как и в старом возрасте выглядеть хорошо, потому что это только внешне. Представляете, какая внутри жажда у этих людей? Я сегодня понаблюдала, думаю, не-не-не, я надеюсь, что я в 70-80 лет так выглядеть не буду. Хотя я знаю, я не буду так выглядеть. У нас, потому что действительно есть все, и особенно наш вот пакет Гидромакс, который поможет нам поддержать себя изнутри и, соответственно, конечно, и снаружи. И это мы наблюдаем в коралле. И вот сегодня был такой вот явный просто пример того, что люди не делают, и как это потом отражается на здоровье и на внешнем виде. Вот. Ну и мы начали пить воду коралловую, у меня вся семья пьет коралловую воду, и без этого не представляет себе жизни. Я помню первые впечатления, сколько стоимость каких-то пакетиков, сколько это стоит, как это можно, воду из-под крана, да, из бутылок. Вот, пока не поняли именно ценность этой воды, сейчас потратить деньги, я говорю всегда, инвестировать в свое здоровье, это более чем важно, и уже не стоит вопрос. На это всегда находятся и средства, и возможности, и у тех, неважно, где человек живет, если он понимает, то у него всегда найдутся на это средства. Я помню, когда я попила первый раз воду коралловую, ну где-то через несколько дней я вот почувствовала, что заниматься легче спортом стало, хотя я тогда была на 10 лет моложе, чем сейчас. Но я помню вот это ощущение, когда у тебя и меньше одышка, и нету судорог, и головные боли, хопля, раз и прошли, хотя раньше были постоянные эти боли. Все это раз и ушло. И вот мы уже много лет пьем эту воду, я много лет нету ни головных болей, ни вот, знаете, говорят, если что-то болит, то в первую очередь, скорее всего, там воды не хватает. Вот этих вот каких-то болей нету. Даже если что-то иногда бывает, ну, не в стерильном мире живем, то наша вода-концентрат, наш H-500 и Пентакан быстро ставят, просто идеально быстро ставят на ноги. И я считаю, что те, кто вот не пользуется, ну, просто себя обделяют, да, обделяют другим качеством жизни. И вот я наблюдаю за своей дочкой, вот говорят там подростки, не пьют воду, пьют там соки, тетрапаки, колы, фанты. Чем раньше мы начинаем вот с нашими детьми заниматься здоровьем, тем больше мы получим потом отклик. Потому что я ей говорю, ну что, фанта,
мама, ты ж как фанта, кола, спрайт. А у нас даже не стоит. Она говорит, это просто бяка, это невкусно. Она не хочет этого. Да. Ну, соки мы иногда, конечно, пьем, но стараемся там свежевыжатые пить или хотя бы вот эти директ-завт, которые без сахаров. Иногда, окей, все как... Ну, это не тот напиток, как обычно пьют подростки. То есть за много лет у человека сложилась привычка пить воду, хотя у нас есть определенные особенности, сейчас я не буду об этом говорить, но любому ребенку, если чем раньше мы начнем, вот я знаю, у Оли тоже сын пьет только воду, да, он другое не воспринимает, то есть это можно в привычку ввести, и именно с нашей коралловой водой это легко сделать. Вот поэтому я всем желаю огромного здоровья, с нами это возможно, и вот умение наслаждаться этой жизнью. Все, спасибо. Спасибо большое. Благодарю вас. Я заслушалась тоже прям так. Действительно, ну, тут, что касается моей семьи, у нас культ воды дома, это точно, да, и у меня действительно, я постоянно про это говорю, спасибо, что напомнила. Я когда сына родила, да, то есть я пришла в клуб на 5-м или 6-м месяце беременности, вот прям приняла решение активно это развивать, и когда я родила сына, вот буквально через 2 часа, как он родился, я ему дала коралловую воду, прям с ложечки. У меня просто был опыт такой свой на сравнении, да, когда я родила дочь, это было в Казахстане, ровно 10 лет назад, да, то есть у меня 10 лет разница между рождениями детей, оба февралятки. И это был Казахстан, это был 2000 год, это вот, ну, кто может представить, что там в этих больницах, это дефицит страшнейший, это, ну, в общем, там страшно вспоминать. Вот, и там вот это было, не вздумайте давать воду, достаточно грудного молока, не вздумайте, не вздумайте. Так вот, в месяц, да, я, естественно, очень придерживалась всех этих врачебных доводов, потому что вот это авторитет мощный. И когда дочь исполнился месяц, мы попали в больницу, у нее такое было страшное расстройство, то есть ее рвало, понос зеленым, в общем, там вообще. И я чувствовала интуитивно, что ей надо воду давать, и не вздумай давать воду, то есть нас там в инфекционное отделение положили, в общем, своя тема, не вздумай, не вздумай, в общем, и у нас мы лежим, там ее чем-то пичкают, я потом уже тихушку стала давать кипяченую воду ей. И как только я ей дала кипяченую воду, мы пошли на поправку. Понимаете? Вот такой был опыт у меня, и нас выписали. То есть я втихушку, я не сказала врачам, что я дала воду. И потом, когда вот этот опыт у меня был, да, то есть когда родился сын, я вспоминала вот эту вот историю, я настолько боялась, что она повторится. Ну, во-первых, там разница, когда я была беременная дочерью, мне было 21 год, я вспоминаю, как тяжеловато проходила беременность. И она, когда родилась, там воды были даже зеленые. Я не пила воду, понимаете? Я не пила воду. Я ела лучшие витамины в мире, я тогда активно была в МВ. Вот, но я воду не пила, там не было культа воды. И, ну, соответственно, вот это все вспоминаю. Хотя мне было 21 год. Говорят, ой, там ты же молодая, чем моложе, тем легче. Нет, зависит не от возраста, а от состояния твоего здоровья. У нас наши коралловцы в 50 лет рожают так, что фору дадут 20-летним. Вот, чтобы вы понимали. Есть таких историй много. И вот вторая беременность у меня, да, 31 год, 10 лет спустя, и это небо и земля. Да, у меня было такое ощущение, что у меня ребенок в животе, он как рыбка в воде бультыхается там. Вот, и он, когда родился, я ему дала водичку. И да, то есть это вот когда мне говорят, мои дети не пьют воду, их не заставишь, это вы не показали своим примером, это вы не приучили детей пить воду. В 2 года она не пьет, у меня ребенок не пьет воду только на сладкое, только на конфеты. Не могу ничего с этим поделать, это ваша вина. Вот, я не хочу на чувство вины, но это ваша ответственность, давайте так скажем. Да, пьет ваш ребенок воду или нет, приучили вы или нет. И ребенок делает то, что делают родители, а не то, что ему говорят.
Вот, да, и он не пьет ни чаев, вот это ему вода, ему обязательно вода должна быть. Куда бы мы ни пошли, у меня всегда с собой вода, мам, воды, мам, воды, мам, воды. Вот, то есть вот такая вот история. И, соответственно, мы не знали вот этих проблем соплей, слюней, кашлей. Да, ребенок периодически болеет, ну, как бывает иногда, да, но у нас мы не бегаем, чем мы отличаемся? Мы не лекарствами из аптек пичкаем, а у нас что сразу? Концентрированная водичка коралловая, коллоидное серебро, да, кора муравьиного дерева. И все и прекрасно, и мы спокойны, и мы не нервничаем, мы знаем, что продукт поможет. Надо просто организму дать время освободиться от этих вирусов и укрепить иммунитет. Все. Вот так, друзья. Это было отступление, ну, захотелось это сказать, пусть будет в эфире. Надеюсь, вам было полезно. И у нас еще и рвется в эфир девушка, которая хочет поделиться своим опытом. Это новичок в нашем клубе. Давайте послушаем, это всегда очень интересно. И на связи у нас Ирина Коломейчук. Привет, привет. Да, вот, видим тебя. Сейчас все рассказывали о детях, а я хочу рассказать о взрослых, о опыте с водой. Мой муж никогда не пил воду. Она у него всегда стояла поперек горла. Говорит, ты мне лучше пиво налей. Я 2 пол-литровых бокала пива, 3 выпью, а вода вот я пью, она мне здесь стоит, и не могу я ее пить. И вот я, правда, в коралловом клубе совсем недавно. Сначала он не верил, ну как, вроде верил, да, вот я пью, все, а сам не употреблял. Ну, вы пейте, пейте, да. Я посмотрю. А недавно говорит, а может мне этот Coral Detox? Я говорю, что, серьезно? Ну да, ты ж мне там какой-то порошочек на спорт налила, насыпала в бутылочку, мне спортом легче стало заниматься. Судорога не хватало после спорта, он у меня на баскетбол ходит. А вот так вот и муж начал пить Coral Detox, и легче ему, и теперь выпивает свою норму воды, а раньше он даже мог и стакана воды в день не выпить, вечером бокальчик пива, и все, и хватит, достаточно. Чаек черный целый день, да, на завтрак, обед и ужин, а водички ни капельки, вот стоит она у него поперек горла. Вот так вот Coral Mine оживляет людей. Но он почувствовал разницу? Пить пиво, чай или воду? Да, пиво сейчас не пьет, зато пьет воду. Он ощутил разницу, видимо, да? Что увидел. Он сидит за компьютером, работает и говорит, а можно мне стаканчик водички еще, а можно еще, а можно еще. Ну, замечательно. Дети у меня пьют с самого детства нормально воду, там не нужно было работать. Я еще до кораллового клуба я пила воду. Ну, конечно, были свои, вот сейчас я сравниваю нюансы. Мы на пару дней ездили сейчас отдыхать, и вот целый день, да, ты ходишь, смотришь достопримечательности. Раньше я вроде тоже пила воду, но приходишь после вот этих вот прогулок, ноги все налитые, тебе хочется их куда-то повыше закинуть. Уже даже ты в кроссовках целый день ходишь, эти кроссовки тебе уже не милые, все давит, все жмет. А сейчас вот мы целый день гуляли, вообще этого не чувствуется. Ни ноги не хочется закинуть, и вроде еще энергия, еще бы гулял и гулял, но просто детей-то пора уже укладывать. Вот такой опыт с коралловым клубом. Да, и его спасибо продуктами. большое, Ирин, что поделилась. Я уверена, что дальше твоя жизнь будет только насыщаться вот такими результатами интересными, отзывами от твоих потребителей и свои личные примеры. Записывай. Самое главное, записывайте, а то это кажется. Ой, запомню. Нет, в голове не удержать столько всего. Вот сейчас вы по ходу что-то говорите, а я тоже свое что-то вспоминаю, да? Вот, опять же, про ту же беременность взять. Я помню, какие отеки у меня сильнейшие были, да, вот в 21 год, когда я была беременна, и в 31 год у меня вообще не было никаких отеков. Да? А времена года, на которые приходилась беременность, она одинаковая абсолютно. Вот, то есть это зима, да, там осень, вот эти сапоги, когда надо было застегивать. Ну, в Германии тут потеплее, но все равно сапоги, я по сапогам тоже вижу, да, у меня вот такие сапоги по щиколотку, да, на застежке, прекрасно застегивались вот со второй беременности.
И воду я пила нормально и пью ее очень хорошо. А я вспоминаю, какая я отекшая была при обоих беременности. Как я жалею, что я раньше не начала. Я думаю, мы Хотя воды пила достаточно, и почему-то это никак не работало. У меня руки, я просто еду не могла посолить, я не могла залезть в баночку с солью. Вот они у меня под конец беременности были вот так, мне больно было соединить 2 пальца, настолько у меня отекшее было все. Вот-вот. И мы знаем, почему эти отеки, да, говорят, нельзя пить воду. Надо пить воду. Да, надо пить, потому что организм, представляете, в каком эконом-режиме, когда вот отеки. А вот когда воды достаточно, он расслаблен, а если еще и правильная вода, то он не сохраняет ее, он знает, что эта вода поступит, и ему хватит на все, чтобы оздоравливаться, да, чтобы выводить токсины. Нужно еще раз забеременеть, сравнить. Давайте, Теперь да. на кармане. Давайте, дублируйте. У меня есть уже такой сравнительный опыт. Теперь вы давайте на своем примере. Все, спасибо за внимание. Да, спасибо тебе большое еще раз. Очень классный эфир о воде. Супер. Да. Всем спасибо. Да, друзья, спасибо большое всем, кто выступал, то, что поделились, это очень ценно. И я вот читаю ваши сейчас сообщения, да, и энергия супер, и Миша тут благодарит Вселенную, да, за то, что дала шанс. Да, слушайте, как хорошо, что когда-то я приняла решение двигать эту информацию дальше и нашла многих из вас. Вот, и вы притянулись, вот скажем так, на это все. И спасибо большое нашим наставникам, Андрею Колесниченко, Марине Татьмяниной, за то, что они когда-то это решение приняли, и всей нашей вертикали спонсорской, нашим прародителям в Coral Club, Михаилу Летинскому, Марине Федоренко, ну и компании за то, что они сотворили такое чудо. И какие грандиозные нас... рост штабный нас вообще еще и ожидает дальше, да, который и происходит. Да, Людмила Панова пишет: благодарю всех за интересный эфир, мы все поцелованные Богом, услышав эту бесценную информацию. Да, точно. Да, ну и, кстати, тот, кто занимается своим здоровьем, пьет правильную воду, тот не хочет потом потреблять неправильную воду. По себе знаю, и к этому опыту тоже многие приходят, да, то есть я давно не понимаю уже, зачем я буду травить себя алкоголем, то есть абсолютно этого не понимаю. Вот, и более того, я вам так скажу, когда бывают такие моменты, когда я уже это четко отследила, когда вот надо за компанию вот это все-таки, ну а что ты, за встречу же, вот приезжаю я в Казахстан, там с одноклассниками встречаемся или с однокурсниками университетскими, ты что, вообще не пьешь? Ты что, вообще вот такие прям, а сами уже, им там и повырезали органы всякие разные, хронических заболеваний куча, и вот пиво же надо, это же шампанское надо, это же вино надо, а ты что, вообще не пьешь? И вот я помню, что ну давайте пиво выпью. Я выпила это пиво, 2 глотка сделала, у меня организм так забунтовал. Я такая села, думаю, боже мой, что происходит? Мне организм сразу отреагировал, я стала невнятно все ощущать вокруг, понимаете? Мне плохо стало, мне некомфортно стало. Я думаю, зачем мне это? Зачем я эту гадость буду вообще пить? Мне плохо от этого. Вот до такой степени у меня организм сейчас не то, что я не хочу, он меня не принимает. Вот такое происходит. Да, и, друзья, для того, чтобы более так эффективно у нас проходил способ передачи информации, да, масштабно, чтобы мы большее количество людей охватывали, вот, пожалуйста, очень эффективный инструмент. 22 мая стартует наш марафон «Начни с воды», где мы будем учиться пить воду. Но мы-то ладно умеем, где мы будем передавать эту информацию новичкам. Какую воду пить, как правильно воду пить, что она дает, для чего, через наши знания, через уникальную эксклюзивную информацию, через наш опыт. И вы знаете, как это здорово, когда это происходит вот в рамках марафона, в таком общении с единомышленниками, с позитивом. И вы знаете, что на наших марафонах мы не только вот тему конкретно марафонскую поднимаем, да, мы еще и дополнительно очень много полезной информации даем для здоровья, для молодости, для красоты, для энергии. Поэтому приглашайте окружение, чат, как туда попасть, вы знаете.
пользуйтесь этим инструментом. 22 мая стартуем, приглашайте людей с нашими марафонами осваивать вот эти азы, очень важные, очень нужные, гораздо интереснее и эффективнее. И очень надеюсь с вами, со всеми увидеться на марафоне «Начни с воды». 22 мая стартуем. Друзья, я вас всех благодарю, всех, кто поделился вот этой ценной, важной информацией, о том, поделился своим опытом питья воды. Я вам всем желаю получать дальше, продолжать классные результаты, не только свои, но и огромной массы людей, которые вы эту информацию передадите. Всем здоровья и до встречи на наших встречах. Пока-пока.